Доброго ранку. У нас тоді вже є гостя Галина Лазарева, психолог, яка все знає про вікові кризи і готова цими знаннями ділитися з нами. Доброго вам ранку, пані Доброго ранку! Якщо наші глядачі були уважними, то вони точно знають, що ми в попередній програмі одній з попередніх програм говорили з пані Галиною про вікові кризи і зупинилися саме на підлітковій кризі. Uh, і поговорили я наскільки пам'ятаю, ми про неї не досить обширно. І да, тому зараз так, давайте мене ще мене. раз нагадаємо нашим глядачам, що означає криза новою uh, ну, то психологів. Uh, тобто на самом ділі к кризіс етапі, какби бы, ну прыжок. К дальнейшему развитию. То есть, и в слове кризис, как я и в прошлый раз говорила, нету ничего такого прямо аж страшного. Но это для нас почему-то. Вот кризис это что-то такое, опасность какой то и На самом деле кризис это вот мы достигаем какой-то точки и переходим следующую uh -huh. ступень. То есть вот, на самом деле кризис это без кризисной убитойся нет уйти. нет нет. То есть все нормально развивающиеся люди, дети вообще взрослые без кризисов ну, просто не обходятся. Просто чем старше становится человек, тем э, кризисы как-то протекают в зависимости от прожитой жизни, от той среды, где он находится. Uh -huh. Кризисы протекают уже не настолько тяжело, потому что детские кризисы, как мы говорили, ребенок часто не может объяснить, что с ним происходит, поэтому они такие тяжелые. Вот я насправді пробувала для себе виділити, яка із криз є найактивнішою і найважливішою у житті людини. І так перейшовшися по всіх, я не змогла цього зробити. Тобто, наступна криза є передумово. Криза є передумовою наступної, ланцюгова реакція. Звісно, звісно. Тобто, будь любой кризис, он є толчком для розвитку, значить для ну, входяння в кризис. І От так от на протяженні нашої життя, до да, самої смерті людини, вот приходять определений кризіс. Підліткова криза, пані Галина, якої бояться страшенно усі батьки. Ну, і Мене це попереду чекає, тому хотілося багато. Ну, На самом деле, кризис подростковий, или ще ми його називаємо пубертат, слово пубертат це половое так… важен и почему э, часто очень родители боятся его то есть проходит он в зависимости от других кризисов э, он затягивается по времени в зависимости от полового созревания ребенка от 11 до 15 лет то кто за 12 роки нет то есть постольку поскольку у нас дети половое созревание происходит в этом возрасте по-разному угу. То есть девочки созревают раньше, кто-то в 11, кто-то в 12, кто-то в 13, кто-то в 14. Мальчики созревают позже, поэтому вот такие вот возрастные ограничения, ну то есть не наоборот, растянутые, скажем uh -huh. так. Вот. А на самом деле, значит, у кого-то этот кризис начинается уже в 11 лет, а у кого-то он начнется только в 13 или в 14. А все, все зависит от полового созревания, насколько раньше ребенок начинает созревать. А вы отметили, что современные подростки начали раньше взрослеть? Конечно, конечно. Они начали и созревать раньше, и э, взрослеть, соответственно, из-за этого раньше. Вот, Ну и плюс... У них информационный простор сейчас настолько развит, например, ну, даже сравнить там, допустим, с моим mm -hmm. возрастом, с вашим и уже э, с нашими детьми или с вашими детьми. Конечно, это все происходит э, раньше, и поэтому э, они украинскую говорю, обизнаны э, so. э, на раньше mm -hmm. уже, вот. И поэтому, конечно, созревание происходит, и все эти кризисы по времени сдвинулись немножко раньше. Прояви У нас є дзвінок в студії, і ми okay. продовжимо говорити. Доброго ранку! Ви в ефірі, так, Вітаю, шановні. Е, ви знаєте, мене більше цікавить власне от всякі там е, традиції, поговорки. Я маю на увазі, от зокрема, до прикладу, якщо людина е, до 30 років це переважно більше підходить до чоловіків. До 30 років не одружився, а до 40 не став мільйонером, то вважає, що життя пропало. Тобто і багато чоловіків в це вірять, і саме найбільше криз після 40 років о, такої категорії чоловіків. Як ви можете це пояснити? І якщо розділяти людей да на розумних і мудрих, то чомусь вважається, що в категорії мудрих. набагато меньше криз возникает, чем у разумных, которые там больше связаны с финансами, с такой стрессовыми, более рискованными профессиями. Прошу. Mm -hmm. Спасибо. Ну, no, мы <laughs> сейчас пока что говорим про подростковый мы Мы идем обязательно до этих Да, да. и мы дойдем, дойдем, до кризиса средних лет. Вот. И я обязательно там ну... Если mm -hmm. у нас будет время, расскажу еще про это. Есть... Я хотела вас спросить про проявы подлитковой кризиса. Ну, во-первых, первые проявления это когда девочки или мальчики категорически не соглашаются с взрослыми. А вот это первых. делают у вас сейчас? И в три роки не поводжуются и все. <свят> да, но тут уже получается такое, что, во-первых, они уже начинают очень тщательно следить за собой. Это первое, то есть. Уже одежда, прическа, время, которое проводится перед зеркалом. То есть не просто вот я одела красивое платье и хочу покрутиться. А тут уже все. Ой, у меня мор... ой, там прыщик, ой, у меня то, ой, у меня все. Мальчики вдруг начинают понимать, что вот у них там стрижка не такая, mm -hmm. еще что-то. То есть вот это вот первые проявления, когда они хотят понравиться противоположному полу. Вот это первые проявления того, что ребенок вступает в как раз-таки вот в тот момент, когда у него уже начинается угу. вот этот кризис, то есть я опять-таки говорю, кризис это же не что-то такое прям страшное, да, просто уже происходят какие-то изменения. плюс ко всему любые там, например, даже вот ваши слова, что ну не одевай там вот это платье, оно тебе не идет. Нет, Хочется на упаке? Хочется наоборот, да. Потому что я Суперыч. такая умная, да, я такая умная становлюсь. Я вообще, ну что это? И многие, например, особенно девочки. Вот ты одевалась, когда ты была такая, как я, ты одевалась так, как ты хотела. То есть она же не знает, что мама тоже вам говорила, что ты знаешь, тебе вот это вот не идет, ты лучше вот это одень. Ой, а что ты одеваешь вот такие вот брюки? Да что это такое? Или там, что ты одела такую футболку какую-то, да? Одень вот эту красивую, там, красную, желтую, зеленую mm -hmm. и так далее. Вот вот, эти вот первые перші стички происходят вот особенно ярко виражені в этом. Плюс між собою дуже чоця вот. цей час проведений біля дзеркала, і те, як хлопець чи дівчина приділяє увагу своєму зовнішньому вигляду. Результат ви погодите зі мною не завжди, м'яко кажучи, подобається батькам. Як себе тут вести? Забороняти фарбувати волосся в зеленый колір, робити тонелі в вухах. Что делать родителям, нехай а, и играются а, с Дело в том, что, ну, пустить совсем все на самотек, конечно же, нельзя. В первую очередь постараться, ну, во-первых, должны быть между родителями и детьми именно в этом периоде доверительные отношения. Угу. Вот это очень важно. И поэтому прежде всего поговорить, а для чего, вот, ну, почему ты хочешь? Просто потому, что это делают все? Чаще всего же, что происходит. Я хочу, потому что это есть у того... А может, а чтобы выделиться, сознательно? Да. Если ребенок хочет выделиться из толпы. значит там какие-то проблемы в общении, и он по-другому просто не С может о себе заявить, вот. И тут уже как бы очень, очень глубоко надо копать. Этот кризис он вообще довольно такой сложный, ну, любые сложные, но ну, вот это сложное. Но он легче тем, что если у вас э, где-то ну сложенные доверительные отношения, ребенок хотя бы сможет вам объяснить, почему, и тогда вы своими доводами начнете говорить, что выделиться-то можно э, не только этим, а и другим чем-то. Вот, и поэтому, поэтому вот здесь вот очень mm -hmm. важно подойти к этому, то есть не просто отпускать детей, да, он уже взрослый, пускай делает, что хочет, нет, делает, что хочет, это как раз-таки вот первый шаг к тому, что дети начинают пить, мальчишки особенно, да, ну, мальчишки, девчонки там пить, курить, где-то начинают попадать в такие вот нехорошие компании, компании да, Поэтому вот здесь, звісно, ну самая главная ответственность ложится на родителей. Ми дослідили цю тему і пропонуємо вам і нашим глядачам подивитися сюжет, як навчитися відмовляти дитині. Давайте подивимося разом. Для кожних батьків їхня дитина найкраща і заслуговує на усе з префіксом най. Але чи завжди ми маємо можливість забезпечити дитині це усе і чи завжди вміємо зупинити не тільки дитяче, а й своє власне батьківське бажання придбати чергову іграшку чи новий елемент одягу? Напевне, саме від того, чи вміємо ми відмовляти собі, залежить наскільки наша дитина навчиться сприймати слово ні. То з похвалою, кожне дитя потребує того, щоб йому періодично відмовляли. Це необхідно для блага самого маляти. Як це зробити правильно? Учити слово ні починайте у ранньому дитинстві. Якщо маля із самого початку знає, що є певні правила, які не можна порушувати, то у міру дорослішання простіше прийматиме заборони. Відмови не мають бути частими. Поки дитя ще маленьке, вони повинні стосуватися в основному здоров'я, наприклад, чогось гострого чи гарячого. Особливо не слід забороняти те, що завтра ви напевне дозволите. У цьому випадку правильно сформулюйте відмову: поясніть, сьогодні не треба так робити, а завтра буде можна. Важливо навіть крихітці не просто говорити ні, а пояснювати, чому не можна здійснювати ті чи інші дії. Якщо маля знатиме, що ні, це не тому, що вам так захотілося, а дійсно існують негативні наслідки, йому буде простіше підкорятися вам. Найперші обмеження дійсно стосуються здоров'я дитини, але з віком батькам доводиться частіше відмовляти дітям у їхніх бажаннях. А пригадуєте, як колись ми обіцяли собі, усе для моєї дитини, усе найкраще. І тут треба чітко зрозуміти, скільки того усього має бути. Найчастіше старші діти чують відмову батьків у покупці нової іграшки. Як зробити це правильно і тим самим навчити дитину не бути марнотратом? В магазині розпитайте малям, навіщо потрібна покупка, чи може дитина обійтися без неї, чи можна замінити її чим-небудь іншим? Якщо маля просто хоче отримати щонебудь, поясніть, що у вас немає достатньої кількості грошей для того, щоб під час кожного походу в магазин купувати щонебудь. І якщо ви купите цю іграшку, вам не вистачить коштів на речі, які є необхідніші за неї. Згадайте, які іграшки уже маєте вдома. Запропонуйте дитині альтернативу, одним словом, забороняючи, вчить малюка йти на компроміси. Якщо ж ви пообіцяли купити річ іншим разом, обов'язково дотримайте свого слова. У заборонах будьте послідовні, говоріть впевненим тоном. Якщо маля відчує, що ви вагаєтесь, то сумніватиметься, чи варто слідувати вашій забороні. Не відступайте від заведених правил і, звичайно, показуйте крихіці на власному прикладі, що і для вас існують заборони і правила. Дитяті буде простіше сприймати відмову, якщо заборони існують не тільки для нього, але й для батьків. Головне знайти правильний баланс між забороною, запереченням та похвалою і погодженням. Саме така модель вашої поведінки дасть найкращий результат у майбутньому. Доброго ранку. Ми продовжуємо з психологом Галиною Лазарєвою говорити про вікові кризи і просимо вас приєднуватись до нашої розмови за телефоном. Стоїть шість один Пані Галино, чи справді пошук цього балансу допоможе? так плавно вийти з цієї кризи, без наслідків, якихось разючих для обох сторін, тобто і для батьків, і для дітей. Ну, все зависит от того, насколько опять-таки вот последовательны родители. Угу. То есть, если вы очень тверды, как вот сейчас мы смотрели в сюжете, да, то есть говорим нет, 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 и один раз только сказали да, ребенку этого достаточно. То угу. есть не позволяли, не позволяли, один раз позволили, и это касается детей любого возраста, то ребенок начинает понимать, что где-то он вас может дожать и добиться своего. И поэтому вот здесь вот последовательность воспитания, она конечно очень, она не то что очень, на главную роль играет. И если вы будете последовательные от самого вот от ну от рождения ребенка, да, то ребенок ваш будет понимать, что ну вот тут вот если мама или папа сказали нет то бесполезно. Отже, послідовність це пункт Главное. номер один у будь-яких да. кризах, да. мені здається. Да. Я готуючись до ефіру, багато інформації прочитала і, зокрема, читала психо... роботи психологів на цю тему, дисертації, їхні mm -hmm. наукові роботи. І так цікаво, ви окремили вони. Одна з робіт, не пам'ятаю, звичайно, автора. ви окремили вікові кризи в такому порядку. 23 роки. Це план на все життя, я коротко, ви потім mm -hmm. прокоментуєте. 30 років корекція бажань, 37 – усвідомлення положення половини життя. Тобто на 37 років припадає, власне, і криза, починається криза середнього віку. Що можете сказати з цього приводу? Ну, мені так сподобалась така от... Ну, по-перше, перший кризис, ось вот цей, вот ось ще ми його називаємо, такий кризис... выхода во взрослую жизнь, это вот, вот 20-летний кризис. То есть когда человек уже все, школа позади, то есть какое-то учебное заведение или заканчивается, или там, допустим, армия, вот, и человек вступает в самостоятельную жизнь. То есть все, уже мама с папой сзади, где-то впереди какие-то планы, и вот здесь тоже этот кризис, он ну, очень сильно зависит от того, как вели себя родители опять-таки. Вы понимаете, что здесь очень важную роль играют родители. То есть, если они все время опекали своего ребенка, если они все ему на блюдечки подносили, то в 20 лет он никак не может быть самостоятельным. Угу. Дети, которым дали право после окончания школы сделать свой выбор, то есть осознанный, осознанный выбор специальности или там дороги в жизни, им намного проще этот кризис пройти, потому что все равно он будет для них. Это все, это самостоятельная жизнь. Кто-то сразу после 20 лет или даже в 20 лет женится, выходит замуж, да, то есть своя семья и все. Из 20 плани. до 30 років э, наипродуктивнейший самый период. Все находят работу, выходят замуж, народят детей. Конечно, и, и вот тут вот, в зависимости от того, насколько человек был готов к самостоятельной жизни, э, к 30 годам как раз-таки или семья сформировалась, или наибольшее количество разводов у нас, правда же? То есть или же уже к 30 годам это уже семья, у которой есть дети, там один-два ребенка, есть уже определенная какая-то работа, и угу. вот тут человек начинает думать о карьерном росте. Вот именно в 30, 30 лет, да, в 20 это пока что еще только выход в самостоятельное будущее, а в 30 лет человек уже начинает думать, ага, мне же хочется уже где-то достичь больше высоты. Мне кажется, возможно, я помню, что с 20 до 30 лет мы живем какими-то чьими-то желаниями, тем, что нам внушила ты, что нам наврязало Викисмир. И только после 30 приходит до нас усведомление наших властных. Конечно, вот это вот с 20 до 30 это какая-то эйфория. Ой, у меня еще в жизни столько времени, угу. что вот где-то мне говорили, что вот ты женишься и все будет идеально. Там вот как только создашь семью, все, вот это уже все будет совсем. То есть на самом деле это так и есть. Что мы пока что живем своими мечтами и своими надеждами до 30 лет. И только в 30 лет молодые люди начинают осознавать, что опс! так вообще надо же как-то дальше двигаться, надо же что-то создавать, дети подрастают, или если, допустим, ну, мужчины так чуть-чуть угу. позже женятся, да, то есть ну, так надо же семью обеспечивать, и для этого надо же или купить стабильную работу, или, или какой-то там карьерный рост. И поэтому вот именно в 30 лет наступает вот тот период, как я его называю, окончательное половое, половое созревание, когда человек уже начинает думать своей головой, то есть не чьей-то, а просто своей головой, причем независимо, женщина это или мужчина. Криза середнього среднего якої бояться, напевно, наверное, найбільше. Коли молодість вже позаду, старість ще э, не близько, але вже видніється, і напевно, ми... ну, це найстрашніша якась криза. <су> На самом деле вы знаете нет. Вот я, например, ну, я приехала из другой страны, да, угу. и как раз, как раз я приехала в тот момент, когда уже вот этот вот хм, кризис, то есть после 40, но я до 40 лет, да, я очень любила всегда свою работу, но все равно я хотела заниматься не тем, чем я занималась. То есть я была заведующей детским садом, я была инспектором горонотом. Ну, то есть вот, вот такое вот. Это было все равно не то, что я хотела. И только после 40 лет я начала заниматься тем, чем я занимаюсь сейчас. Вы справді до 40 на этом занималась? Ну да, я вот, я была, то есть у меня, ну, мое образование позволяло, но тем не менее, я никогда не хотела быть заведующим детского, детского сада, ну, так получилось, вот мое образование это позволяло, и, то есть у меня был, ну, стремительный карьерный рост, но он не удовлетворял меня, то есть, и поэтому вот, ну, почему я это сказала, как раз-таки к 40 годам люди начинают оглядываться, получилось, не получилось, получилось то, что ты хотел, и вот, Некоторые говорят, вот я никогда это не любила, и мне уже вот такое вот на роду написано, вот он кризис. То есть вот человек, когда... Все, я уже ничего не могу изменить. Опущенный строк. Да, и, наверное, это неправда, есть. потому что именно в этом возрасте ты начинаешь понимать, что... Да, у меня большой опыт, у меня был большой опыт. Значит, я этот опыт могу применить для того, чтобы начать что-то новое, потому что еще до пенсии, времени... Мама дорога. Цікаво, як переживають вік чоловіки і жінки після 40. Жінки, от мені здається, більше спустошуються жінки, і опускаються в них руки. Е, перш, перші зможки, діти дорослі. Е, зрештою, нема куди подіти свою енергію, яку витрачати доводилося щоденно на інші справи. А Чоловіки за статистикою навпаки починають е, з собою займатися, е, займатися спортом, стежити за своїм здоров'ям. і… Зарадживаете, шукаты э, Коханок и зарадживаете своими Вот, дружай. так вы же сами сейчас только сказали Что женщины более опустошенные Потому что женщины начинают опускать руки Вместо того, чтобы наоборот подумать о том Что подождите, а что мне мешает Вообще-то изменить мою жизнь к лучшему И конечно, женщины перестают ухаживать за собой Очень часто, да, вот они начинают Посмотрела на себя в зеркало, уже вот здесь морщинки Вот здесь какой-то уставший вид, все жизнь, жизнь прошла, основная интересная часть жизни Позади И мы перестаем быть интересными своим мужьям, да. И себе. И себе, вот. А мужчинам-то хочется все время что-то нового, и вот здесь мужчины, наоборот, начинают понимать. Ого, а я-то тоже вообще такой же. А те, которые вот там позади меня, они же помоложе. И поэтому они начинают ухаживать, наоборот, за собой. Не для того, чтобы понравиться своей жене, а для того, чтобы понравиться тем, которые там, сзади меня. То есть те, которые помоложе. И поэтому если в семейных отношениях все нормально, если, если удалось людям, например, и достичь того, что они хотели, и нравится профессия, и удовлетворение материальное и моральное вообще в семейных отношениях, то, конечно, там все складывается хорошо. Если же, как вы говорите, начинает кто-то опускать руки, вот здесь вот самый главный, ну и вообще первый звоночек, что мы очень часто сами даем повод для того, чтобы наши мужья начали вести себя по-другому, не так, как нам хочется. И поэтому вот здесь вот наибольшее количество измен, разводов и прочего. А никогда не поздно, потому что 40 лет – это мудрость. Вы понимаете, это как раз-таки, когда у нас уже есть определенный опыт, и мы этот опыт можем применить, наоборот, для скачка вверх. Что хотите порадовать глядачам, которые переживают ту или иншу кризу в цей период своего жизни? Дело в том, что у нас люди не очень привыкли обращаться к психологам. Но хочу вам да. Но хочу вам сказать, что очень часто… То есть консультация у психолога, это же, это же ну, не, не, не попадание в психиатрическую все больницу. Да. То есть очень часто бывает у людей ну, просто потребность поговорить. Поговорить, и вот какое-то одно или два э, слова специалиста, они просто подтолкнут, подтолкнут и помогут вам просто выйти из этой ситуации безболезненно и как-то более спокойно, или хотя бы даже ну, дать вам понять, что ну, так все нормально идет, оно так должно быть. І все, і поэтому ну, не бойтеся вращатися к психологам. Не такі ж ми страшні люди. Ми, ми такі ж, як ви всі. Просто ми ну ми в своїй професії уміємо одно, ви совершенно другою. Мені здається, безпечніше вилити душу психологу, аніж людині, яка ситуативно опиниться біля тебе в той момент. Потім можна навіть пошкодувати про те, що Конечно. наговорив зайво. Я вам гарно дякую за те, що ви до нас сьогодні прийшли в ефір. Спасибі вам за розмову. Я нашим глядачам бажаю переживати емоційні кризи дуже легко і не вважати їх за кризою. Вважати їх черговим етапом у своєї житті і ніколи не відчувати емоційного дискомфорту. Галина Лазарєва, психолог, приходила до нас в студію, і ми говорили з нею про вікові кризи. А ефір е, програми Ранок на 10» триває далі.